Bonjour à tous. Доброе утро всем. Aujourd'hui, je vais essayer de vous parler un petit peu du monde des parfums. Сегодня я постараюсь вам немножко рассказать о мире парфюмерии. Nous allons parler dans un premier temps de l'histoire, Немножко поговорим об истории парфюмов, après des matières premières, о сырье, из которого его получают, et qu'est-ce qu'un parfum et la structure d'un parfum. и что такое вообще парфюм и его структура. Voilà, nous allons passer rapidement sur les disons, sur les côtés techniques По технической части мы немножко пройдемся, это сложновато. pour se concentrer plutôt sur les parties très importantes pour comprendre ce que c'est qu'un parfum. И больше сконцентрируемся на той части, которая будет касаться того, что же такое действительно парфюм. Voilà. Ah, voilà. Нужно Voilà. сказать, Avant. Voilà. нужно сказать, что вот это приветственное слово Патрик написал сам. Это он по-русски сам написал. Je m'excuse, mon russe n'est pas très bon. Извиняюсь, русский не очень хорош, но мы не верим, вы понимаете, да? Voilà. Ça, c'est juste pour présenter notre société. Это как бы приветственный слайд, чтобы представить компанию, общество, в котором он работает. Qui est une petite société familiale. Это маленькая семейная компания. Voilà. Donc, je me présente. Donc, je suis aussi Себя он представляет. docteur en chimie, Доктор химических наук, professeur à l'université de Corté, professeur de cosmétique et de parfum. профессор, преподает в университете парфюмерию, Je fais partie de la Société française des parfumeurs. является членом французского сообщества парфюмеров. Voilà. Et cette année, j'ai eu le titre de maître artisan И parfumeur. в этом году он получил высокое звание парфюмера высокой квалификации. Voilà. Voilà, donc c'est pour présenter aussi notre société, pour montrer Это также, чтобы немного представить que компанию, в notre которой он société, работает. voilà, nous faisons aussi des arômes, donc en plus des parfums, nous faisons aussi des arômes. Voilà. Кроме того, что они делают парфюмерные композиции, также различные ароматы для других промышленных. Et nous travaillons областей. aussi sur les matières premières. Работают с сырьем также. Voilà. Nous faisons beaucoup de recherches au niveau des matières premières. Очень много проходит научное изучение сырья. Nous essayons de trouver des process pour avoir accès à des matières premières qui sont moins allergènes que celles que l'on trouve habituellement. Они проводят исследования, чтобы выявить, какие из исходных материалов являются наименее аллергенны, более натуральные, подходят для здорового образа жизни. Voilà. Et la recherche chez nous correspond à peu près à 25% de notre activité. Примерно 25% их деятельности составляет именно научно-исследовательская деятельность. Voilà. Donc, j'ai pas besoin de vous présenter donc Нет необходимости, наверное, представлять вам все эти парфюмы, вы их знаете. tous les parfums que nous avons faits pour vous, Это все, что мы сделали для вас. ainsi que le dernier. Так же, как и последняя новинка, Фрагран. Voilà. Notre activité, comme je vous l'ai dit précédemment, Второй вид деятельности, которым они занимаются. donc c'est surtout donc rechercher bien sûr les matières premières, Ну, во-первых, исходные материалы работают с сырьем. une activité dans les technologies et l'innovation, Много проводят исследований технологий и различных инноваций в области парфюмерии. et bien sûr tout cela pour unique but dans le domaine de la santé et des cosmétiques, de l'aroma cosmétique. И, естественно, все это с единственной целью, чтобы улучшить все, что касается нашего здоровья, красоты, косметики. Voilà. On va brièvement parler un petit peu de l'histoire du parfum. Немножко расскажет вам об истории возникновения парфюмерии. Voilà. Donc, depuis très longtemps, donc depuis même l'époque des Égyptiens, le parfum a toujours été très, très, très important. Еще со времен египетских фараонов парфюмерия была очень важным моментом в жизни людей. Mais à cette époque-là, le parfum, ça n'avait pas la même la signification qu'on a aujourd'hui. Но в то время парфюмерия имела не такое значение, как сейчас. Donc, ils n'avaient pas toutes les techniques qu'on a aujourd'hui. Et donc, pour eux, le parfum, c'était surtout utiliser des matières végétales directement. Не было таких, конечно, техник исследования, получения материалов, как сейчас. И для них это скорее было понимание исследования растительного мира.
Voilà. Les plus connus étant l'encens et la myrrhe, qui sont comme des résines, des petites résines. C'est quoi? Des résines, c'est comme des... А больше всего использовались в основном виноград. Больше всего использовали в получении различных парфюмерных композиций. Voilà. Et donc on В том utilisait... понимании, которое это было в Египте. Donc on prenait ces résines, on les faisait brûler. Брали небольшие частички, их поджигали. Mais c'était des produits qui étaient très chers. Очень стоило это дорого. Et donc c'était des produits qui étaient uniquement destinés pour les dieux ou pour les Естественно, pharaons. это были продукты, которые предназначались только для божественных каких-то мероприятий, божественных людей, приближенных к Богу, фараону. Voilà. Donc c'était franchement que pour donc des cérémonies très importantes ou pour des hautes personnalités. В основном использовались для проведения каких-то очень важных церемоний или для важных гостей, Car le produit était rare так как продукт был достаточно редкий, et исключительный donc vraiment très cher. и, естественно, очень дорогой. Voilà. Et ça a été la philosophie du parfum pendant beaucoup de siècles. И огромное количество веков, большое количество лет, это была единственная и главная философия парфюмерии. C'était de donc faire des offrandes et donc pour demander aux dieux d'avoir des Парфюмы в основном использовали для того, чтобы какие-то мольбы к богам, там, церемонии проводить, волшебные в некотором смысле. À cette époque-là, donc je parle au niveau des Égyptiens bien sûr, les gens ont commencé à essayer, parce que ça a toujours été leur idée, c'est de récupérer les odeurs des fleurs. Уже в те времена, мы говорим сейчас о Египте, люди начинали изучать цветы и более глубоко понимать, пытаться понять, как же использовать для себя эти прекрасные ароматы. Alors pour cela, ils se sont aperçus que en mettant des pétales, par exemple, de fleurs dans de la graisse, cette graisse se chargeait en odeur. Например, они обратили внимание, что если брать лепестки цветов и помещать их в различные жирные субстанции, то эти субстанции насыщаются прекрасным ароматом этих цветов. Et donc, après, ils se servaient directement de ces pommades, c'était comme des pommades, pour se mettre sur le corps et pour se parfumer. После этого они стали использовать эти жирные вот субстанции, которые они стали называть помадами, чтобы парфюмировать тело, там, лицо, использовали их. Donc, on peut voir aussi que dès donc le début des temps, donc on s'est toujours focalisé entre la relation entre les dieux et les parfums. Voilà. Естественно, в давние времена, в основном в Египте, была большая связь между божественным и парфюмерным. Au cours de l'histoire, bien sûr, cela a un peu évolué. Естественно, с годами, в течение истории, все это менялось. Voilà. Et donc, ils ont affiné un peu les techniques. Естественно, техники усовершенствовались. Voilà. Et donc, ils ont mis au point des pommades de plus en plus concentrées. Et Более концентрированные продукты и помады стали использовать. Et surtout, ils ont commencé à utiliser beaucoup d'autres sortes de plantes. И, естественно, кроме цветков, кроме лепестков, стали использовать гораздо более широкую гамму различных растений. Voilà. Donc, au cours du temps, par exemple, vous avez, par exemple, au niveau des Grecs, qui ont commencé à utiliser, par exemple, les menthes. Например, греки начали использовать мяту, le thym, la marjolaine. майоран и тимьян. Voilà. Et donc, au cours des siècles, comme ça, au cours des siècles, il y a eu donc l'utilisation de plus en plus fréquente. С годами, с веками использовать парфюмы и растительные ароматы стали все более и более часто. Donc de ces produits parfumés, mais cette fois-ci l'utilisation n'est pas restée au niveau simplement religieux, mais est entrée aussi dans la vie de la société, de la Со временем civilisation. это перестало быть чисто религиозным использованием в церемониях, но также и простые люди смогли начать пользоваться парфюмерией. Bon, quand je parle de la société, bien sûr, c'était
les personnes les plus importantes et les plus riches, bien sûr. C'était pas pour les personnes normales, quoi. Ну, естественно, мы говорим сейчас не совсем о простых там рабах и так далее, мы говорим все-таки о более высоких чинах, которые использовали ее. Donc, petit à petit, donc après les Grecs, les Romains aussi se sont intéressés bien sûr au parfum, et eux, ils ont commencé à utiliser des bouteilles spéciales pour mettre des parfums. Donc il est rentré aussi la culture ce qu'on pourrait appeler aujourd'hui la culture du packaging, si on peut dire. Следом за греками римляне стали использовать парфюмерию все более широко, и они первые, кто стал применять некую упаковку для своих парфюмов. И можно сказать, что вот такие вот флакончики, это была первая упаковка настоящего парфюма. Et donc on est passé du stade relation entre le parfum et les dieux, et au stade parfum plaisir. То есть отношение парфюмерия перестала быть связующим звеном между Богом и просьбами, да, и стала более человечной, более близкой людям. Bon, cette évolution a été un petit peu ralentie pendant le Moyen-Âge. Естественно, в средние века этот переход, он немножко затянулся, замедлился. À cause de la mentalité de cette époque-là, où il fallait pas trop, disons, montrer qu'on prenait, voilà, du plaisir avec, voilà, avec des... В те века было не очень сильно принято показывать свое удовольствие, как бы все это старались немножко скрывать. Par contre, la grande évolution qu'il y a eu donc au niveau de ce que je peux dire de la parfumerie, c'était ce qu'a apporté, disons, la civilisation arabe. И самое большое изменение, которое произошло в мире парфюмерии, оно касается арабских стран. Qui eux avaient déjà la culture du parfum en utilisation journalière. У них была особая культура использования парфюмерии ежедневно. Voilà. Et donc, ils ont commencé à utiliser, par exemple, les eaux de rose. Они начинают использовать в своих парфюмах розу. Toujours, bien sûr, aussi avec un aspect aussi religieux, ça c'est sûr. Ну, естественно, все всегда сопровождалось религиозным аспектом. Voilà. Mais donc, cette évolution est arrivée aussi en Europe, donc aussi bien à Venise que Чуть позже эта эволюция пришла и в Европу, в частности в Венецию, Florence. в Флоренцию. Voilà. Et donc, si vous préférez, au cours de ces siècles-là, il y a quand même eu une petite évolution dans le sens où on a eu beaucoup plus de matières premières. И в том числе это касается, эти все изменения, эволюция произошла в более широкой гамме использования сырья. Они расширили, стали изучать другие материалы. Mais la grande révolution au niveau du parfum, c'est quand les Arabes ils ont mis au point l'alcool éthylique, donc la distillation et l'obtention d'alcool éthylique. Ça a été une grande révolution. И огромной революцией было в парфюмерии, когда арабы начали использовать дистиллированные вещества в парфюмерии. Et surtout, l'obtention des premières huiles essentielles. И впервые начали использоваться эфирные масла. Et ça a été vraiment très important. Это было очень важно для развития парфюмерии. Parce que donc jusqu'à présent, on utilisait surtout des plantes directement ou des plantes macérées dans du gras. Et là, cette fois-ci, on arrivait à avoir des huiles essentielles, c'est-à-dire des concentrés de plantes. До этого использовались растения или вытяжки, которые пропускались через жирные субстанции. И с того момента начинается непосредственное использование концентрированных эфирных масел. Et là, ça a été vraiment une grande avancée. Действительно, это был большой шаг очень в развитии парфюмерии. Au niveau de la France, juste une phrase, si vous préférez. Alors, au début, les parfumeurs c'était pas une profession en soi-même. Во Франции, немножко он уточнит, да, вот такой интересный момент. Во Франции раньше профессия парфюмера не была как таковой профессией. C'était l'industrie des gants et du cuir. Это была некая индустрия, которая работала с кожей, с перчатками. Donc ils sont passés de gantier à gantier parfumeur parce qu'ils Появилось такое понятие, как перчаточник-парфюмер. Parce que, bien sûr, le cuir sentait assez mauvais. Потому что кожа, она имела достаточно такой интересный запах. Voilà. Et donc, c'était la grande mode de parfumer les gants pour enlever cette mauvaise odeur. Она хорошо держала аромат, и поэтому стали парфюмировать перчатки. Voilà. Et au cours des siècles, l'activité était très importante à Montpellier, en France.
И в течение веков эта практика, она достаточно сильно развивалась в Монпелье, во Франции. Et après, petit à petit, c'est la ville de Grasse qui a pris le dessus et qui est devenue la capitale mondiale des И на parfums. сегодняшний день Грасс стал, так сказать, столицей всей парфюмерии во Франции. Voilà, on est passé de gantier parfumeur à parfumeur, où au 18e, 19e siècle, c'est devenu un métier en soi-même. Как раз к XVIII веку вот этот переход от простого перчаточника-парфюмера стал действительно к высокому парфюмеру-французу. Là, nous allons parler, je vais vous expliquer un petit peu les différentes sources de matières premières. Сейчас мы немножко с вами узнаем о различных способах получения сырья. Voilà. Donc, nous avons à peu près 3 sources Есть 3 основных au источника. niveau de la matière première naturelle. Получение натуральных исходных продуктов, натурального Alors, сырья. on a 3 catégories. On a la catégorie que vous connaissez, c'est-à-dire tout ce qui provient de l'animal ou des plantes. Первое, вы, конечно, хорошо знаете, это все, что касается животного и растительного происхождения, растения. Et bien sûr, cette source-là est considérée comme produit naturel. И, естественно, такие продукты, которые получаются после этого, это абсолютно натуральные продукты. Ensuite, deuxième source importante, c'est que dans les huiles essentielles sont composées de beaucoup de produits à l'intérieur, beaucoup de molécules, beaucoup de produits purs. Второй пункт. Эфирные масла, они сами по себе внутри содержат очень полный, огромный состав. Donc vous avez dans une huile essentielle 3, 4, 50, 100, 200 composés des fois. То есть одно эфирное масло может состоять как из 2-3 составляющих, так и из 50 или 100. Alors le problème, c'est que quand on utilise une huile essentielle, on la met entièrement à l'intérieur. Проблема состоит в том, что когда мы используем в композиции эфирное масло, мы полностью его помещаем в следующий состав продукта. Donc on est quand même limité dans la totalité de cette huile essentielle. On peut То rien есть как бы мы должны брать полный его состав, используя его в новой композиции. Alors, au cours des siècles précédents, la chimie a fait en sorte que l'on a pu séparer, faire des distillations pour séparer les différents composés. Развитие химической промышленности позволило с годами, с веками, позволило вычленять различные составляющие эфирных масел. Cette fois-ci, c'était nettement plus intéressant car on pouvait mettre vraiment le produit pur avec ses qualités à l'intérieur et en dosant comme on voulait. Это позволило взять абсолютно чистый продукт и использовать именно те качества, которые вы хотите внести в ваш конечный продукт. Donc, ça veut dire que à notre disposition, au lieu d'avoir peut-être 300 ou 400 huiles essentielles, ou on verra, il y a d'autres produits il n'y a pas que des huiles essentielles, mais il y a d'autres produits naturels, on s'est trouvé tout de suite avec 4000 ou 5000 produits. Ну, например, если мы берем 100 эфирных масел, со временем получалось, из них можно было составить более 4000 композиций. Donc pour nous, c'est une source magnifique Это d'inspiration. огромный источник получения разных композиций. Voilà. C'est comme si vous vouliez faire un tableau avec 4000 couleurs. Это как, например, если сделать какую-то табличку и использовать в ней 4000 различных цветов. Voilà. Alors ces produits qu'on va appeler des isolats, Эти продукты, называемые изолятами, voilà, peuvent être aussi faits par hémisynthèse, c'est-à-dire on prend un produit naturel et on le transforme légèrement pour arriver au même produit qu'on trouve dans la nature. Есть также способ получения, когда мы берем эти изоляты, и после определенных химических процессов мы получаем конечный продукт, который полностью схож с тем, который существует в природе. Voilà. C'est pour ça qu'on appelle ces produits soit des isolats, soit des natures identiques. Их называют, эти продукты, поэтому либо изолятами, либо абсолютно идентичными природными продуктами, композициями. Et la troisième catégorie de produits, bien sûr, ce sont les produits de synthèse ou Ну, d'hémisynthèse. естественно, последний наш пункт – это синтетически созданные продукты. C'est-à-dire que depuis que l'homme a été assez curieux pour regarder un petit peu la structure des molécules qui donnaient ces odeurs,
научные исследования в области химии, они всегда касались того, чтобы глубоко изучить молекулы тех ароматов, которые получаются. Et donc, on s'est intéressé à à la structure moléculaire et l'odeur, la liaison entre la structure moléculaire et l'odeur. И при изучении состава молекул была обнаружена тесная связь между конкретным составом, количеством и набором молекул в сырье, в продукте и конечным продуктом, конечным ароматом, который мы получаем. Et donc, les chimistes se sont amusés à faire plein de réactions. И химики так развлекались. Они делали разные соединения, меняли состав молекул и получали разные ароматы. Voilà. Et de temps en temps, on est tombé sur des produits intéressants. И иногда, все более и более часто, у них получались очень даже интересные продукты, которые они могли дальше использовать. Et donc, ces produits sont appelés donc, synthétiques lorsqu'on ne les trouve pas dans la nature. Эти продукты называются синтетическими именно потому, что в природе в таком соединении они не встречаются. Alors, les sources de... C'est ça, les sources de matières premières? Oui. C'est ça? Source, oui. Ça. Alors, là, je vais vous parler des sources, donc, de la première catégorie, c'est-à-dire des matières premières naturelles. Первое, о чем мы будем говорить, это источники получения натурального сырья. Alors, elles peuvent provenir, par exemple, de fruits. Они могут, например, получаться из фруктов, Par exemple, de citron, из лимона, d'orange, из апельсина, de bergamote, из бергамота, de lime из лайма, et de vanille. из ванили, Parce que la vanille, c'est un fruit. потому что ваниль — это фрукт. Voilà. Cela peut provenir aussi de fleurs. Также они могут быть Par получены из цветов. exemple, la lavande, Например, лаванда, la rose, роза, le jasmin, жасмин, l'ylang-ylang. иланг-иланг. Ça peut provenir aussi de feuilles. Также мы можем получать их из листьев. La violette, Василек, le patchouli, пачули, la verveine. вербена. Voilà. Cela peut venir aussi de bois ou de parties Из de... древесных различных субстанций, дерево или кора, Le santal, сандал, le cèdre, кедр, le gaillac гаяковое Voilà. дерево, et le cinnamon. C'est bon. корица. Ouais. Après, ça peut venir aussi de graines, Также последний источник мы получаем это из семян. comme la cardamome, Кардамоном, coriandre, кориандром, la fève tonka. бобы тонко. Et jusqu'à présent, enfin, on a beaucoup utilisé, mais maintenant c'est quasiment toujours interdit, ce sont les produits qui sont d'origine animale. Раньше очень широко использовались продукты животного происхождения. На сегодня это практически запрещенный прием, практически запрещено использование. Voilà. Donc par exemple, c'était la civette, Например, это была цибетта, c'était l'aquastoreum, l'ambergris, enfin voilà. Donc on avait tous ces produits d'origine animale qui sont de plus en plus interdits. То есть многие продукты животного происхождения, например, мускус, амбра, касториум, они получались из выделений животных, которые на сегодня запрещено использовать. Bon, là nous allons passer quand même assez vite parce que Сейчас мы немножко побыстрее parce qu'on пройдем vous- этот серьезный процесс, je voudrais qu'il reste quand même quelques gens dans la salle, потому что он бы не хотел, чтобы кто-то начал засыпать в зале, que vous n'ayez pas envie de partir. чтобы никто не захотел собраться и пойти домой. Non, c'est juste pour énumérer rapidement Немножечко быстро мы пройдем les modes d'extraction. различные способы экстракции Voilà, on продуктов. va aller très vite. Очень voilà. быстро. Alors, on peut donc accéder à ces matières premières en faisant une extraction au solvant. Можно, например, получить натуральное сырье путем удаления растворителя. Donc, on prend un solvant, on prend donc la matière première. Мы берем растворитель, мы берем сырье. Donc, le solvant va prendre un maximum de produits dans la matière première. Растворитель допускает огромное количество, максимум своих молекул в натуральное сырье. Bon, généralement, ce sont des produits qui sont non polaires, comme le benzène, le cyclohexane. Enfin, bon, pour ceux qui connaissent. Но полях сыкла. Non polaire, ça veut dire que c'est comme de l'essence, quoi. Je veux dire, Получается некоторое подобие эфиров. Voilà. Et nous arrivons en faisant ces extractions à des produits qui s'appellent les concrètes.
получаете, делая вот эти, проводя процессы экстракции, мы получаем продукты, которые называются конкретными или смолистыми концентратами. Ou des résinoïdes, parce que je parle de ça parce qu'on les trouve souvent ces noms. Есть два вида, это конкреты и резиноиды. Voilà. Все это смолистые концентраты. Général- Разные частоты просто, разные степени очистки. Bon, généralement, on ne les utilise pas comme ça parce qu'ils prennent tellement de produits dans la plante, y compris ce qu'on n'en veut pas, c'est-à-dire les cires, les goudrons. enfin, Обычно эти концентраты не используют в чистом виде, потому что кроме тех составляющих, которые нам необходимы в дальнейшем для парфюмерных композиций, они содержат также нежелательные различные составляющие, типа воска, частички гудрона, которые совершенно не нужны в дальнейшем. et c'est des produits qui ne sont pas très très bons pour la santé. Voilà. Естественно, для здоровья они не очень-то хороши. Alors généralement, on reprend en deuxième partie, on reprend le produit avec de l'alcool, Дальше мы берем продукт с этанолом où cette fois-ci, on se débarrasse de tous ces produits и néfastes. избавляемся от всех этих ненужных составляющих. Voilà. Et on va arriver à un produit qui est très important, ce sont les absolus. И получаем продукт, который очень важен в нашей работе, это чистый абсолют. Voilà. Je vous parle parce que c'est les noms que vous retrouvez aussi très souvent au niveau de la parfumerie. Он вам об этом рассказывает, потому что касается парфюмерии, вы можете потом часто очень слышать подобные слова. Voilà. Donc ensuite, distillation, ça on l'a vu, c'est-à-dire qu'on verra tout de suite après, c'est un entraînement à la vapeur. Следующий процесс — это дистилляция, перегонка, которую мы чуть позже поподробнее посмотрим. C'est le moyen d'obtention des huiles essentielles. Это способ получения эфирных масел. Ensuite, bon, vous lisez, il y a l'extraction CO2. Есть еще следующий процесс On en parlera экстракции on углекислого en газа. parlera 2 secondes après. Немножко через 2 секундочки об этом Voilà. расскажем. L'infusion, c'est-à-dire qu'on Процесс инфузии, on настаивания. laisse un produit dans de l'alcool pour qu'il prenne Мы des- помещаем продукт в спирт, чтобы он принял свои качества нужные нам, Voilà. необходимые. plus après des process très spécifiques suivant des produits très spécifiques aussi. И чтобы получить очень специальные природные соединения, природные химические вещества, используют специфические процессы для этого. Voilà. Donc très vite, voilà. Очень быстро поговорим про Ça, c'est- гидродистилляцию. C'est l'hydrodistillation, donc pour l'obtention des huiles essentielles. Это процесс гидродистилляции для получения эфирных масел. Donc on a bien sûr le végétal qui est dans la cuve. Внутрь емкости мы помещаем, естественно, какие-то растения. On introduit de la vapeur. Работаем с паром. Voilà. La vapeur entraîne les produits odoriférants, Ауторифера. enfin qui ont de l'odeur, qui sentent. Пар помогает выделиться тем продуктам, которые имеют аромат, несут его. La vapeur est condensée, donc redevient liquide. Пар конденсируется дальше, становится более жидким. Et quand l'eau elle est beaucoup plus froide, eh bien, il y a la séparation entre l'huile, enfin entre les composés. При distillation получается отдельно вода, которая более холодная, естественно, она отделяется, и получается конечный продукт, нужный нам эфирное масло. Et la partie, c'est pour ça que les premiers noms on appelait ça une huile, c'est parce que c'était surnageant sur l'eau. И получается эфирное масло, которое является агентом, выделяемым из этого состава конденсата. Voilà, ça suffit. Voilà. Donc ça c'est aussi très très vite fait. Donc ce que vous avez parlé, donc Также l'extraction par solvant. быстренько, о чем мы поговорим, это выделение летучих растворителей. Toujours le produit, Все время la matière берем première. натуральный продукт, наше Как сырье, солвант. помещаем его в емкость некоторую, On récupère, on fait évaporer le solvant. добавляем пар, точно так же, как в предыдущем случае. Voilà. Et on arrive à un produit qui va être donc soit une concrète, soit un résinoïde. И получаем некий смолистый концентрат, либо более-менее концентрированный. Et pour le purifier un peu plus, donc on va le reprendre avec de l'alcool pour arriver à И un чтобы produit. его очистить и получить чистый абсолют, мы добавляем растворение в спирте и получаем Voilà. абсолют. Et comme ça, on va arriver à un produit. Bien sûr, l'alcool, on va l'évaporer. On va arriver à un produit. Tous ces produits sont quand même assez pâteux, comment dire, assez denses, quoi. Je veux dire, Все продукты получаемые, у них достаточно такая густая консистенция. Bon.
Alors celui-là, on va aller aussi très très vite parce que c'est assez compliqué. Это достаточно сложно, мы сейчас быстренько об этом расскажем. Quand même deux mots. Voilà. On extrait donc de la plante avec du CO2, c'est-à-dire du gaz carbonique. Мы получаем экстракт некоторого растения при помощи углекислого газа. Mais du CO2 que l'on va mettre dans des conditions spéciales de pression et de température. Помещаем углекислый газ в сверхкритическое состояние при высокой температуре и сжатии. Donc ce CO2 va être ni un gaz ni un liquide. Он становится ни жидким, ни Voilà, газообразным. il va être dans un état qu'on appelle supercritique. Он находится в некотором состоянии, которое мы называем сверхкритическим. Et ce qui est intéressant, c'est qu'il y a des propriétés qui sont complètement différentes du liquide et du gaz. И у него есть определенные качества, которые абсолютно отличаются от тех качеств, которые имеет жидкость или газ. Donc on extrait. Et après, pour enlever le solvant, c'est facile. Il suffit simplement de se mettre à température ambiante et puis le CO2 s'en va tout дальше seul. при получении экстракта мы просто опускаем температуру до температуры окружающей среды, чтобы получить экстракт. Pourquoi je le signale? C'est parce que ce sont des procédés qui sont très importants. Pourquoi? Parce que vous récupérez des matières premières qui sont sans trace de solvant chimique. Vous ne trouvez pas... Почему это важный процесс, почему он об этом говорит? Потому что при финальной стадии мы получаем некий продукт, который абсолютно не имеет никаких признаков химических составляющих. Donc, ce sont des produits qui sont quand même assez chers, mais de très haute qualité. Это достаточно дорогой продукт, но, как принято, это продукт высокого качества. Alors, on va aller encore plus vite. Еще быстрее сейчас будем говорить. Ça, c'est simplement voilà, une distillation. C'est-à-dire, on a un produit et on va distiller. Donc, ça veut dire Это que дистилляция, процесс ректификации donc называется. Мы берем продукт. On va sortir des produits à différentes températures que l'on pourra séparer et avoir. Берем некоторые... Encore une fois, vous parlez très vite. Он просто стал именно быстро говорить очень. Donc, on va distiller le produit. Donc, on va sortir différentes fractions qui vont contenir différents produits. При процессе ректификации мы получаем разные фракции, которые в дальнейшем являются различными абсолютно веществами. Voilà. Et après, on a une autre distillation encore plus fine. Есть еще более четкий, утонченный процесс дистилляции. Précise, более утонченный, que l'on utilise vraiment dans des cas extrêmes lorsqu'on a des produits à séparer qui sont très très proches. Этот процесс обычно используют, чтобы разделить продукты, в составе которых есть очень близко родственные составляющие. То есть при простой дистилляции они как бы кажутся просто одинаковыми. Voilà, le plus dur est passé maintenant, c'est bon. Самое страшное уже мы проговорили. Voilà. Autre mode d'extraction qui, elle, existe aussi depuis plusieurs siècles. Donc, on a repris un petit peu ce qu'avaient inventé les Égyptiens. Следующий способ получения настоев – это некий способ, который был еще изобретен в Египте, использовался долгие века и до сих пор существует. C'est-à-dire extraire les senteurs de pétales ou de certaines plantes avec de la matière grasse. Этот способ помогает получить различные ароматы и запахи из лепестков цветов при помощи помещения их в жирные субстанции. Parce que ce qu'il faut comprendre, c'est que toutes les techniques que l'on a vues précédemment ne sont pas utilisables pour toutes les fleurs. Надо обязательно сказать, что все техники, которые мы рассмотрели до этого, они не могут быть использованы абсолютно для всех растений и цветов. Donc il faut reprendre des techniques un peu plus douces, entre parenthèses. Есть некоторые техники более мягкие, чтобы получить хороший продукт. Donc cette technique, elle est simple, hein, c'est toujours pareil, on a une espèce de clés en bois sur lesquelles on va mettre des couches de graisse. Мы берем некоторые рамки деревянные, на которые в середине рамки размещается стекло, на которое мы помещаем жирные субстанции. Et on met de la graisse, on met des pétales, on remet de la graisse, on remet des pétales, on laisse une nuit. В несколько слоев размещается один слой жира, один слой лепестков, дальше снова слой жира, слой лепестков, и оставляем на несколько ночей. Et après, on recharge en plantes, en fleurs par exemple, et on recommence jusqu'à la saturation de la graisse. Этот процесс повторяется несколько раз, чтобы получить абсолютно чистый, утонченный продукт. Alors ce qu'il y a, c'est qu'avant,
toutes les sociétés, ils avaient leur secret de mélange de graisse entre le porc. Раньше, когда не было таких глубоких научных технологий, каждая компания, каждое общество, которое работало с парфюмерией, с ароматами, они имели каждый свой секрет по правильному размещению, там, по плотности жира получался другой аромат, это был их секрет. У кого-то использовался другой жир, то есть каждый был свой маленький секретик. Alors ensuite, bien sûr, une fois que la graisse est saturée, on va reprendre ça avec de l'alcool, d'accord? После того, как жиры напитаны у нас эфирными маслами, мы при помощи спирта получаем из них экстракты. Ça, c'est pour se débarrasser du gras, d'accord? Это чтобы удалить как бы излишние жирные составляющие. Et après, on fait évaporer l'alcool. И дальше мы выпариваем спирт. Et on a encore des absolus. И получаем снова чистое абсолютное вещество. Voilà. Alors, là, on va passer aussi très rapidement sur des matières premières, parce que vous avez... Немножко посмотрим, что у нас используется в качестве сырья для нашей парфюмерии. Bon, là, ça va, vous connaissez, c'est le poivre. Вы, конечно, прекрасно знаете все черный перец. Souvent, vous n'avez pas l'idée de l'aspect de la matière première. Vous connaissez le Но nom. очень часто у вас просто даже нет связи, не создается связи, что черный перец можно использовать в качестве сырья для парфюмерии. Voilà, ça c'est le poivre. Là, vous avez la cardamome. Кардамон используют тоже. L'ylang-ylang. Иланг-иланг. Le cyste. Ладанник. Le bois de cèdre. Кедр. C'est avec le cyste. Voilà. Mélange, souvent on fait des mélanges. Это смесь некоторая кедра с ладанником, получается смешанный концентрат. C'est ce qu'on appelait le bigaradier, c'est-à-dire c'est une partie de l'oranger. Voilà. Часть, которая используется у апельсиновых или флёр-оранжевых деревьев, это некий померанец, как его называют красивым словом. Parce qu'on peut trouver différents noms suivant la partie de la plante. Потому что, почему, собственно, существует померанец, флёр-оранж, апельсин и так далее? Потому что в зависимости от того, какие части растения мы используем для того, чтобы получить экстракт и сырье для нашего парфюма, они имеют разное название. Voilà, donc on peut trouver aussi ce nom de petit grain, aussi petit grain. То есть также можно отдельным другим словом могут называться, например, семена. То есть кажется, что это разные вещества, а это одно и то же растение. Là, vous avez la rose. Дамасская роза. Celle-ci, c'est la Damascenia, donc c'est une variété particulière. Это такой особый сорт розы. Voilà. Après, vous avez le jasmin. Жасмин. Donc, vous voyez les fleurs de jasmin. Je ne sais pas si vous avez l'habitude d'en boire. Non. Вот так вот выглядят цветы жасмина. Возможно, кто-то не видел. Ça, c'est l'iris. Ирис. Alors, généralement, on utilise ce qu'on appelle le beurre d'iris, c'est-à-dire... Обычно во всех композициях используется твердое масло ириса. Là, on peut dire deux mots parce que c'est intéressant. C'est que... Несколько слов об этом скажем, потому что достаточно интересный момент. C'est qu'en fait, l'iris, on n'utilise pas la plante, on utilise la racine. При работе с ирисом в парфюмерии не используется сам цветок, не используется стебель, используется корень. Voilà, on prend la racine, on le sort de terre et on le laisse pendant plusieurs années, comme ça, sécher. Чтобы получить конечный продукт, мы добываем корень из земли и размещаем его в условиях, в которых он несколько лет высушивается. Voilà, le temps que se fassent les composés à l'intérieur des racines, se développent certains composés dans les racines. За это время, как бы такое вот длительное время, внутри корня происходят некоторые процессы, которые помогают получить определенные очень полезные необходимые вещества. Voilà. Et donc, voilà. Et après, on fait une extraction et on arrive à ce qu'on appelle un beurre d'iris. И после этого мы проводим очередной процесс экстракции, получаем продукт, который называется масло ириса. Bon, par contre, ça vaut. Твердое масло, надо сказать обязательно. C'est un des produits les plus chers de parfumerie qu'il y a. Это один из самых дорогих продуктов в парфюмерии. Ça coûte à peu près 70 000 € le kilo. 70 000 € le kilo. Это примерно где-то стоит около 70 тысяч евро, может. C'est pour kilo? Au kilo, oui. Килограмм. C'est pas mal. Немало. Voilà. Alors là, nous avons aussi
ça va être un pain. Cèdre. Oui, c'est un pain. Je ne l'ai pas ici, mais c'est pas grave. Voilà. Ensuite, ça, c'est la fève tonka. Ça, c'est la fève tonka. Бобы тонко. Voilà. Ensuite, ça, c'est un cyste. Ça aussi, c'est un cyste. Лабданом. Или ладанник, как его еще называют. Помните, зависит от того, какую часть растения мы используем. La myrrhe, voilà, donc ça c'est la myrrhe. Мирь. Oui, ça c'est des espèces de gouttes de résine qui ressemblent Это вот на фотографии как раз такие частички смолистые, которые используются для получения Voilà. экстрактов. Voilà. Ça ensuite c'est l'osmanthus. Османтус. Voilà. Et donc là nous avons fini un peu, c'était simplement quelques exemples, simplement pour un peu Это было несколько illustrer. примеров для вас, чтобы вы понимали, какие вещества мы, какие растения мы используем для получения эфирных масел. Maintenant nous allons parler plutôt vraiment du parfum Теперь мы Du parfum. поговорим действительно о et парфюмерии, de la structure d'un parfum. о структуре ее. Voilà. Donc nous dans la profession, quand on parle de parfum, on représente ça comme une pyramide. Когда мы говорим о парфюмерии, профессионалы, как вот Патрик, Ouais. они обычно используют понятие пирамиды. C'est ce qu'on appelle la pyramide olfactive. Пирамида ароматов или ольфактивная пирамида. Alors, elle est composée, enfin, c'est schématique, hein, tout ça. c'est Это очень schématique. схематично. On parle de notes de tête, Мы говорим о головной ноте или прелюдии. ce que vous allez sentir dans un parfum То, что вы начинаете чувствовать в парфюме de quelques secondes à quelques minutes. через несколько секунд, как только вы его на себя нанесли, и длится это может несколько минут. Voilà. Ensuite, on va parler de notes de cœur ou notes de corps. Дальше идет нота сердца или нота тела, как ее еще называют. C'est ce que vous allez sentir de quelques minutes à quelques heures. Она у вас держится на теле, на одежде несколько минут или несколько часов. Et après, on va parler de notes de fond. И последняя это нота, base. глубинная нота или нота шлейфа. C'est ce que vous allez sentir de quelques heures à quelques jours. Эта нота может сохраняться, ее аромат может сохраняться от нескольких часов до нескольких дней. Bon, ce qu'il faut voir, c'est que c'est schématique. Нужно обязательно понимать, что это все очень схематично. Voilà, d'accord? Voilà. Donc, si on reprend, voilà ça, c'est que, donc, vous avez au niveau des senteurs d'un parfum, vous allez sentir ces différentes étapes. Alors, ces différentes étapes, bien sûr, elles ne sont pas coupées, bien sûr. При нанесении парфюма вы можете чувствовать вот эти вот 3 этапа при его раскрытии. Естественно, это не резкие переходы, то есть закончился один, начался там работа второго аромата. D'accord? Parce que la note de tête, ce que vous allez sentir en premier, donc c'est ça qui va vous donner la puissance. Первая нота, нота головная, верхняя прелюдия, это нота, которая дает вам понятие о чувственности аромата. Voilà, la puissance et bien sûr les odeurs, mais je veux dire, voilà, c'est ça qui va un petit peu lancer le parfum. Это нота, которая как бы запускает парфюмерию, открывает для вас ее. Après, vous avez la note de cœur qui va venir derrière et qui, elle, va vous apporter généralement tout ce qui va durer le plus longtemps dans un parfum. C'est-à-dire que vous allez avoir le côté plutôt floral, le côté un peu fruité. Voilà. Нота сердца обычно дает почувствовать глубинные какие-то составляющие парфюмерии, чтобы вы могли прочувствовать, какие дальнейшие ароматы вас сейчас будут встречать в этой пирамиде. Et après, vous avez la note de fond qui, elle, va rester sur vous et qui va vous donner le caractère pendant plusieurs heures. И последняя нота, которая остается на вас, которая является шлейфом, она, так сказать, долгоиграющая, которую вы будете чувствовать еще долгое время. Voilà. Donc là, on va parler un petit peu des notes de tête. Немного поговорим о нотах, о главных нотах. Alors généralement, dans les notes de tête, ce qu'on retrouve, on en avait parlé un petit peu hier, c'était surtout toutes les notes qui proviennent des citrus. Обычно в головных нотах используются цитрусовые ноты. Donc, c'est-à-dire que ce qu'on appelle en français, puisque hier c'était marqué sur une des panneaux, les hespéridés. Вчера, если вы обратили внимание, на декорациях было написано слово эспериде. Да, эти ноты называются ноты эспериде. Voilà, donc ce sont plutôt des notes au niveau bien sûr des citrus. Ce sont des notes qui vont être quand même assez fraîches. Это достаточно свежие ноты, которые состоят из цитрусовых.
même un petit peu piquantes. немножко пикантные. Voilà. Et donc c'est là qu'on retrouve un peu les notes de fruits comme la mandarine, comme Можно здесь привести примеры таких нот, как мандарин, le bergamote, бергамот, le lime, лайм, voilà, le pamplemousse, le citron. грейпфрут, лимон. Voilà, voilà. Donc ce sont ces notes-là qui sont fraîches et on verra d'ailleurs qu'ils sont très importantes dans Fragrante puisque И эти ноты все, они очень свежие, и вы увидите после, они очень важны в нашем новом парфюме. on retrouve aussi dans les notes de tête, bien sûr, d'autres types de senteurs, enfin de senteurs. Естественно, в головных нотах присутствуют не только цитрусовые, но и другие C'est-à-dire ноты. des notes vertes qu'on va Их называют зелеными нотами. Dans les notes vertes, là aussi, en parlant de Fragrante, ça va être cette odeur de menthe. Это, например, аромат мяты, C'est который также частично вы будете чувствовать в фрагранте, если очень хорошо прочувствуете его. Cette odeur aussi d'herbe, voilà, d'herbe. Это некий травяной запах. Voilà. Donc, par exemple, la menthe, bien sûr, le spearmint, le peppermint, tous les Первое, genres. что да, основные растения это мята, перечная мята, чабрец, Le thym et beaucoup d'aubes et Tmine. beaucoup de notes aromatiques aussi. различные травяные ароматические ноты. Voilà. Et enfin, je vous ai signalé aussi des notes qu'on appelle des notes ozoniques, que l'on peut appeler plutôt des odeurs de mer. Voilà. Et И есть также озоновые ноты, которые, ну, он так как назвал здесь озоновые, чаще всего это ноты, некие ароматы, которые связаны с морем. alors cette catégorie, c'est soit des mélanges de produits que l'on trouve dans la nature d'aldéhydes, c'est des compositions un peu particulières pour donner cette senteur. Это некие композиции, это не единственные, да, несколько ароматов, находящихся в природе, но некие альдегиды, которые составляются из присутствующих в природе элементов. Voilà. Soit on a des notes, c'est là que sont importantes, certaines notes de produits synthétiques, comme la calone. Некоторые из них это синтетические продукты, как колонн, ну, Eau de Cologne, вы все знаете. Qui, eux, ont un caractère marin très intense. У него достаточно интенсивный морской аромат, Et qui peut être intéressant aussi. и который нам тоже будет интересен. Maintenant, nous allons passer donc dans la deuxième, disons, catégorie, c'est la note de cœur. Ноты сердца. D'accord. Note de cœur, alors là, c'est ici que l'on retrouve les senteurs les plus importantes. Это самые главные Voilà. наши ароматы, которые находятся внутри композиции. Les notes florales. Цветочные ноты. D'accord. Donc là, bon, on n'a pas trop besoin de vous expliquer ce que c'est qu'une Но note тут вам, florale. наверное, не нужно очень сильно объяснять, Voilà. что такое цветочные ноты. Parce que généralement, elles correspondent aux odeurs de fleurs que vous Потому connaissez. что обычно это те ароматы, которые соответствуют запаху цветов. Donc là, vous avez la rose, Rose. vous avez le muguet, Ландыша, le jasmin, жасмина, la mimosa, gardenia. Enfin bon, мимоза, гордения и так далее. voilà, toutes les fleurs que vous connaissez, Все que vous avez цветы, en tête. которые вы Voilà. имеете у себя в памяти в голове, можно использовать. Et généralement, on les retrouve dans les notes de cœur. Чаще всего они как раз находятся в ноте сердца. Voilà. On trouve aussi dans ces notes de cœur beaucoup de notes de fruits. Также в ноте сердца часто используется огромное количество фруктовых нот. D'accord. Bon, là aussi, ça vous parle, c'est facile. Но это тоже для вас Imaginez. просто, вы понимаете, фрукты — это фруктовые ароматы. Pêche, melon, Дыня, персик, pommes, fraises. яблоко, ce que vous voulez. клубника, земляника, все, что вы хотите. D'accord, voilà. Et aussi dans cette catégorie, on va rentrer aussi des produits qu'on appelle des épices, donc des А produits также в épicés. эту категорию входят продукты, которые мы называем пряностями. Donc là, c'est le poivre, Ну, черный перец, о котором мы уже говорили, c'est le clou de girofle, гвоздика, le clou de girofle, non, muscade, non? мускатный орех. C'est marqué là, non? Voilà. Ou alors, voilà. Donc vous avez encore ces produits qui sont des aromates, ou qui sont des épices, et dont la puissance va surtout interférer dans cette zone de... И когда в аромате помещаются эти пряные ноты, обычно этот пряный запах, он перебивает немножко все остальные в ноте сердца. Et enfin, la dernière catégorie, donc on est dans les notes de
les bases notes ou les notes de fond. И последняя категория, которую мы имеем в этой пирамиде ароматов. Alors là, on va avoir une catégorie qu'on appelle les notes gourmandes. Les notes gourmandes, c'est-à-dire c'est les notes qui s'apparentent un peu à la cuisine, à l'envie de manger. Ноты, изысканные ноты, гурманские, скажем так, ноты гурманов, которые мы очень часто, эти продукты используем в том числе для приправы, в качестве приправ. Par exemple, la vanille, Например, le ваниль, caramel, le chocolat, карамель, шоколад, le sucre, le Sahar. beurre. Voilà. Après, bon, ça ce sont des notes un peu particulières, effectivement. Les notes les plus importantes que l'on retrouve, c'est surtout les notes boisées, bien sûr. Самые важные в этом нашем, в категории нот шлейфа, это, конечно, древесные ноты. Qui peuvent être Après, bien sûr, vous en avez plusieurs catégories de notes boisées. Vous avez celles Кроме того, есть еще несколько категорий древесных нот, которые более сильные, более легкие. On peut avoir des notes un peu de terre, on peut avoir des Немножко, может быть, какой-то землистый аромат, vertes, résineuses. свежий зеленый запах. Voilà. Donc c'est un petit peu dans cette catégorie que vous allez trouver, par exemple, le santal, Например, в этой категории мы можем различить сандал, le patchouli. пачули, Voilà. Et donc après, vous avez le cèdre, le bois de cèdre, vous avez кедр. Voilà. Et vous avez par exemple l'encens dont on a parlé tout à l'heure. Là. Quoi? L'encens, l'espèce de résine, vous savez, qui ressemble. Hein? До этого мы говорили о сандале, который, да, Vous savez, ce qu'on fait brûler dans les églises. сандал, который часто поджигают в церквях, это как раз вот некоторые из источников, один из источников этих нот. Et en dernière catégorie, on a bien sûr la catégorie des muscs, c'est-à-dire Последняя категория это мускусные пряные ноты. ce sont des produits qui ont des odeurs poudrées, des odeurs douces. У них такие мягкие, сладкие, пудровые оттенки. Et d'autres produits ont des produits très animaux par contre. Très... А другие из них, которые тоже относятся к пряным нотам, у них некий такой дикий животный запах. Alors dans cette catégorie-là, ce qui a beaucoup changé, c'est que bien sûr maintenant c'est de plus en plus mal vu d'utiliser des produits qui proviennent des animaux. Что сейчас с годами меняется в этой категории нот, все меньше и меньше используются ароматы животного происхождения. Et donc on utilise de plus en plus des produits de synthèse qui ressemblent bien sûr à des... Чтобы заменить их, все больше и больше используются некие синтетические продукты, которые по своему аромату схожи с животными запахами. Bon, c'est à peu près les mêmes molécules, mais bon, voilà. Это примерно одинаковые молекулы. Mais c'est quand même des notes qui sont très importantes, puisque c'est ça qui font les fonds souvent des parfums, de beaucoup de Эти parfums. ноты, они очень важны, потому что огромное количество парфюмов использует именно их. Voilà. Là, simplement, c'est juste pour vous signaler que, vous savez, les gens, ils aiment bien ranger les parfums dans des cases et dans des catégories, voilà. Donc, Чтобы людям было удобнее ориентироваться, была создана подобная классификация ароматов. ils se sont amusés à faire une classification, Такую смешную классификацию для развлечения сделали, voilà, en fonction, bien sûr, des notes majeures, quoi, voilà. которая показывает нам, какие главные ноты могут быть в каждом парфюме. Voilà. C'est pas du tout facile. Hein, des fois. Это не очень-то просто, конечно. Voilà. Parce que je vais souligner par rapport à ce que l'on a vu précédemment, c'est que quand on parle des différentes catégories, notes de tête, notes de cœur, notes de fond, quand on parle de notes Когда мы говорим о разных категориях, нота верхняя нота сердца, нота шлейфа, voilà. Ce qu'il faut voir, c'est que les composés, enfin je veux dire, les composés, quand je dis qu'une composée va être dans la note de cœur, on va la sentir avant, bien sûr. Естественно, в этой пирамиде, когда мы говорим, что определенный аромат находится в ноте сердца, это не значит, что мы его начинаем чувствовать только в ноте сердца. Он, конечно, при первом нанесении парфюма, конечно, он тоже слышен. Parce que même un produit dans la note de cœur, on va la sentir avant, parce que on dit qu'elle est dans la note de cœur, parce que c'est le moment où elle va s'épanouir le plus. Но почему мы его называем, что он помещен в ноте сердца? Потому что после того, как выветривается верхняя нота, он как бы насыщается, обогащается и начинает ощущаться сильнее. Bon, en fait, on la sent avant et on la sent aussi un peu après. Но на самом деле мы его чувствуем и до этого, и после этого. Voilà.
parce que bon, je vais essayer d'expliquer. Попробовал объяснить. C'est tous ces différents produits purs. Все чистые продукты, Voilà. Ils ont une propriété particulière, у них есть определенные особенные качества. c'est leur volatilité. Это их волатильность, летучесть. La volatilité, c'est quoi? C'est la propriété d'un composé à s'évaporer plus ou moins vite. Это способность того или иного составляющего быстрее или медленнее испаряться. Voilà. Donc, plus un produit s'évapore vite, Чем быстрее улетучивается продукт, et plus au niveau d'un parfum, vous allez le sentir rapidement. тем быстрее вы начинаете его чувствовать в пирамиде аромата. D'accord? Voilà. Donc, c'est ça qu'il faut voir. D'accord? Это вот очень важно. Et ça, c'est très important. C'est d'autant plus important dans un parfum que l'on va sentir. Les parfums que vous connaissez, vous tous. Ce qu'il faut voir, c'est que quand on a un parfum comme celui-ci, Например, когда у нас вот такой прекрасный парфюм, d'accord? Vous avez, par exemple, dans celui-ci, c'est essentiel. Essentiel. Voilà. Vous voyez, quand on dit que note de tête, on va marquer un peu les caractéristiques essentielles disons, c'est les senteurs majoritaires que l'on va sentir en note de tête. Когда мы говорим о тех ароматах, которые находятся в прелюдии, в головной ноте, мы говорим о ароматах, которые мы чувствуем при нанесении этого продукта. Et donc, on va dire aussi, dans la note de cœur, on va avoir ces produits qui vont s'évaporer. C'est là qu'on va les sentir le plus. Но, естественно, в ноте сердца мы чувствуем те продукты, которые... Не только те продукты, которые находятся именно в ней, да, раскрываются, но и продолжаем чувствовать первичные продукты. Et donc, la même chose pour les notes de fond. И то же самое продолжается с ноты шлейфа, в которую также включаются все предыдущие. Ça, quand on fait une pyramide comme ça, c'est pour vous donner des indications. Когда мы составляем определенную пирамиду аромата, это чтобы дать вам понимание, что находится в этом парфюме. Sur les notes qui vont être les plus importantes, voilà. Какие ноты для вас будут наиболее важны? En fait, c'est beaucoup plus compliqué que ça. На самом деле это все гораздо сложнее, чем то, как он сейчас рассказал. Pourquoi? Parce que les produits, ils n'attendent pas qu'on leur dise viens. Потому что продукт каждый, он не сидит и не ждет, когда его возьмут и скажут, а вот ты такой простой. Les centaines de composés sortent à leur vitesse. Здесь более сотни составляющих продукта, которые с разной скоростью они раскрываются в аромате. Et donc, quand vous prenez un parfum et que vous le mettez sur une touche, Когда вы, например, берете продукт и наносите его на бумажку, как называется? На блотер. voilà, sur une touche, vous avez le temps T0. О, T0, ça commence, le T0, au temps numéro 0. Voilà. C'est le début. Quand vous Когда вы только нанесли продукт, вы начинаете отсчет времени раскрытия аромата. Et à partir du moment où vous le mettez sur la touche, vous allez jamais plus sentir deux fois la même chose. И по мере его раскрытия, каждую минуту вы будете чувствовать абсолютно разные ощущения, абсолютно разные раскрывающиеся ароматы. Parce que le parfum va évoluer. Потому что парфюм развивается, Et раскрывается. donc, tous ces composés vont sortir à des vitesses différentes. И все эти составляющие, они испаряются с разной скоростью. Et donc, vous n'allez jamais sentir deux fois la même chose. И никогда 2 раза подряд вы не почувствуете один и тот же запах. Et c'est ça qui est intéressant. И это именно очень интересно. Et ce qui est intéressant pour vous, qui êtes donc les distributeurs et les gens qui vont... И то, что важно для вас, людей, которые являются дистрибьютором, представляют данные парфюмы, c'est d'expliquer donc aux clients. и объяснить вашему клиенту, Et ça, c'est la grave erreur que font tous. и очень большую ошибку практически все делают, C'est que vous prenez le parfum et vous sentez les premières secondes. и то, что вы берете парфюм, наносите его, и тот аромат, который вы чувствуете в первую секунду, вы считаете его настоящим ароматом парфюма. Et en fait, on ne peut pas juger un parfum avec que les premières secondes. И невозможно судить об аромате любого парфюма с первой секунды. Nous, notre métier de parfumeur, c'est quoi? C'est
d'essayer de maîtriser toutes ces senteurs. Et nous, c'est préféré, on dit on écrit une histoire olfactive. Основная задача парфюмеров – это собрать вместе все эти ароматы и написать из них определенную историю каждого парфюма. Parce que le tout, c'est pas de mélanger les composés. Потому что все эти продукты, все эти составляющие, которые вы здесь видите, их нельзя просто так взять и смешать. L'important, c'est qu'au cours du temps, ces différents accords, donc l'accord, c'est les associations de senteurs. С течением времени, после нанесения аромата, вы чувствуете разные аккорды его, разные сочетания составляющих. Ce qu'il faut, c'est que ce parfum, il évolue, il est une histoire. Каждый парфюм, он раскрывается, развивается и открывает нам свою историю. Et il faut qu'il change d'odeur au cours du temps. Со временем этот аромат меняется после нанесения. Et ce qui est difficile, c'est que ce changement se fasse lentement et qu'il soit harmonieux. И для парфюмеров очень сложно, чтобы этот аромат, он раскрывался гармонично и достаточно медленно. Et ce qu'on essaye de faire, donc, c'est d'essayer d'amener l'évolution du parfum là où on veut. И главная их задача, вот в чем состоит главная сложность, чтобы все эти изменения, все эти раскрытия эволюции ароматов привести именно к тому конечному аромату, который они хотят получить. Et ça, c'est pas toujours facile. И это всегда очень непросто. Et c'est là qu'il faut beaucoup d'expérience. И именно поэтому очень много опытов перед получением парфюма проходит, чтобы получить конечный желаемый аромат. Et beaucoup de temps pour y arriver. И очень времени много занимает. Voilà. Donc, ce qui peut être bizarre, c'est que je peux trouver un parfum très bien parce que l'évolution est très bien faite, mais qui ne me plaise pas parce que c'est pas mon goût. Например, он может создать какой-то парфюм, все прекрасно, выделились ноты, получается прекрасный аромат конечный, но это не то, что он хотел получить. Цель была другой. Bon, ok. Donc voilà, est-ce que c'est clair? Voilà. Donc si vous préférez, vous, votre mission, c'est essayer d'expliquer aux gens qu'un parfum, quand on le choisit, on le met sur une touche, on le sent, et puis on va faire ses courses. Ваша задача, когда вы представляете любой парфюм своим клиентам, это именно объяснить, что после нанесения вы должны некоторое время прочувствовать раскрытие ароматов и познать его историю. Et s'il vous plaît, au bout de quelques minutes, au bout de 20 minutes, au bout d'une demi-heure et au bout d'une heure. И если вы сравниваете аромат через несколько минут, через 20 минут, через полчаса и через час, ça veut dire que toutes les facettes du parfum vous plaisent, et alors là, vous êtes sûr. И все вам это нравится, это значит, что в целом парфюм вам понравился. Et là, vous êtes sûr que le client sera И тогда вы уверены сами, что ваш клиент приобретет этот парфюм. Et ça, c'est l'erreur que font tous. Ну, это ошибка, да, что мы ориентируемся на головную ноту, которую не надо делать. Voilà, très bien. Donc, Il y a la question. Il y a des questions. Si on applique le parfum sur le papier, oui. Donc il garde les premières notes ou les dernières notes? Ah non, vous avez toutes les notes, puisque vous avez tout le parfum sur le papier. Все ноты как бы аромата присутствуют, потому что это, ну... Et en fait, vous avez toutes les notes qui vont se succéder sur le. Точно так же на бумаге, как и на теле, присутствуют все ноты, которые раскрываются по очереди. Par contre, j'ai oublié de vous dire, la chose importante, c'est qu'une fois que la personne a choisi son parfum comme ça sur une touche, c'est qu'absolument il faut qu'elle essaie sur sa peau. Обязательно нужно понимать, что когда вы выбираете парфюм, наносите его на блоттер, это один аромат, обязательно нужно пробовать на коже. И все эти ароматы, все составляющие, они всегда присутствуют в большей или меньшей степени. Просто одни запахи становятся слабее, другие раскрываются сильнее. Voilà. Donc, viens me le dire. А давайте мы сделаем так, мы закончим сейчас нашу презентацию, и все смогут спокойно задать вопросы, как бы, чтобы наш господин мог спокойно рассказать. Хорошо, да? Ничего, девушка? Всех устраивает такой вариант?
On va faire la question après. Alexandre, fin. d'accord. Ok. Non, mais là, on a presque fini. Hein. C'était, Мы почти закончили, поэтому сейчас все Là, будем c'était simplement объяснять, pour que- все подробности. c'est simplement pour que là, c'est simplement, on va passer quelques parfums que vous connaissez. Это чтобы вам представить некоторые Voilà. Et парфюмы, comme ça, которые вы уже vous- прекрасно voilà, знаете. vous voyez un aspect des pyramides. Et Вот donc, опять-таки в данном парфюме вы видите некоторые подобия et пирамиды. donc, vous qui les connaissez bien, c'est Вы simplement прекрасно знаете этот pour парфюм. repérer ce que vous avez senti ou ce que vous sentez par Вы rapport можете à ce que je прекрасно vous ai marqué вспомнить, ici. что вы чувствуете, когда вы его наносите. D'accord? Voilà, vous voyez? Сейчас, читая вот что в составляющих, вы можете в своей памяти вспомнить, какой это был аромат. Alors, on va changer de parfum. Поменяем немножко парфюм. Donc, vous voyez, bien sûr, dans les notes de tête, toujours les citrés. Конечно же, в головной ноте у нас все время Vous цитрусовые. voyez? Donc, au milieu, vous avez toutes les notes florales. В сердце все цветочные ноты. Et dans le fond, surtout des notes boisées dans ce cas. И в данном случае у нас в ноте шлейфа древесные ноты находятся. D'accord? Voilà. Alors, on va en voir un autre. Теперь другой у нас парфюм. Bois de oud. Cette fois-ci, toujours encore un petit peu de citré au départ. Немножко опять цитрусовых нот в начале, в прелюдии. Alors, dans presque tous, on met toujours un peu de citré de notes. C'est pour Практически всегда в головные ноты мы помещаем некоторое количество цитрусов. ça aide quand même à faire sortir le parfum et à donner du caractère. Обычно это помогает раскрыть, представить парфюм и дальше показать, какой характер будет носить этот запах. Parce que même s'il n'y en a pas beaucoup, ça va aider à faire sortir, comme ce sont des produits qui s'évaporent vite, Даже если совсем небольшое количество цитрусовых находится в верхних нотах, то это помогает раскрыться следующим нотам. il va y avoir un effet d'entraînement. То есть такой эффект дополнительного толчка, да, к раскрытию следующих нот. Et donc, on va sentir d'autant plus ces notes ici et même un peu celles-ci. И даже уже при первом нанесении мы начинаем чувствовать немножко средние ноты и чуть-чуть начинаются сразу ноты шлейфа. Et pour finir, И для завершения le dernier, notre Nage. dernier parfum, последний наш аромат. où vous voyez que finalement, d'ailleurs, vous l'avez senti, les notes de tête sont très très intenses. Вы, наверное, уже почувствовали, те, кто пробовал, что ноты прелюдии, они очень интенсивны в данном аромате. Parce que nous avons vraiment ici donc beaucoup de citré, c'est-à-dire nous avons du lime, nous avons du citron. Здесь, потому что большое количество составляющих, лимон, бергамот. Voilà. Alors bien sûr, on va sortir avec différents types de menthe, c'est-à-dire la peppermint, la menthe poivrée. Во второй мы использовали, в ноте сердца мы использовали различные типы мяты. D'accord. Обычную мяту, мяту перечную. Alors nous avons mis aussi un autre type de menthe que l'on retrouve encore, c'est-à-dire c'est une menthe que l'on trouve sur les cours d'eau. C'est une menthe qu'on appelle la menthe des cours d'eau. C'est une menthe un peu particulière. Еще они использовали один вид мяты, вот, к сожалению, я вам не могу объяснить, что это такое, но это определенный такой особый вид Qui va être un peu plus douce, cette menthe. с более нежным, слабым запахом. Et c'est pour ça que le caractère dans le parfum, le caractère menthe, elle est vraiment très différente de la menthe que vous trouvez souvent И ailleurs. поэтому здесь мятная нотка, она отличается от той мяты, к которой вы привыкли, обычно резкой, достаточно свежей. Parce que souvent, la menthe, ça donne un aspect synthétique. Немножко запах мяты обычно дает некий химический такой аромат. Voilà. Et donc ça, on ne voulait pas. Они не хотели, чтобы Voilà. это было так в парфюме, поэтому использовал дополнительно ингредиент специального особого вида мяты для смягчения Et аромата. Oksana non plus, elle voulait pas. Bon. И Оксана тоже не хотела, чтобы это пахло так. Voilà. Non, ce que je veux dire, c'est que voilà, c'est qu'il faut apporter un caractère, mais voilà, on a voulu aussi un peu adoucir ces notes un peu de menthe qui sont quand même assez fortes. Ноты мяты, они всегда достаточно сильные в любом парфюме, и в данном Voilà. случае хотели их смягчить. Avec aussi une petite pointe de bergamote pour adoucir un peu le tout. Добавив немного ноток бергамота, который также помогает смягчить резкие ароматы. Parce que nous avons aussi, et c'est ça qui donne aussi un peu de caractère, du poivre noir.
Здесь также добавлен черный перец, который дает некий такой более сильный характер этому аромату. Voilà. Et du bourgeon de cassis, И черная смородина. qui va donner, le cassis, ça va donner une odeur un petit peu acide et un petit peu, ce qu'on disait hier, une note un peu soufrée, une note un petit peu, comment vous dire, c'est un peu... le cassis, vous connaissez le cassis? Ouais. Oui. Voilà, c'est donc cette odeur un peu de baie qu'on trouve dans les forêts, vous voyez, et qui va donner du caractère. В данном случае черная смородина дает некий ягодный запах, такое ощущение нахождения в лесу, может быть, немножко дикой природы. Tout ça pour garder, parce que normalement, avec tous les agrumes que l'on a remis ici, c'est quelque chose qui devrait disparaître assez vite. En fait, Обычно в парфюме прелюдия, первые нотки, оно быстро достаточно испаряется. en fait, la puissance du parfum va durer beaucoup plus que И normalement. яркость парфюма, она должна длиться достаточно долго. Très grande puissance dès le départ et qui va durer quand même un bon moment. В Voilà. данном случае у нас есть достаточно мощный аромат, который находится в прелюдии и длится на протяжении всего раскрытия аромата. Et après, donc, on va voir un petit peu donc, cet évanouissement de cette note un peu И немножко с puissante каждой нотой аромат как бы затихает, становится более легким, pour rester sur une note d'ambre gris, c'est-à-dire une note un petit peu чтобы légèrement такой douce et un peu de меланхоличной musc. нотки, Voilà. мускусной остановиться. Mais douce, très très douce. Очень легкой. Parce qu'on ne voulait pas, on ne voulait pas sursaturer le fond parce que ça aurait trop endommagé. Потому что в конце La они не note qu'on хотели, voulait чтобы mettre. была яркая, перебивающая первые ноты нота, да, и аромат как бы потихоньку он сглаживается, затихает. Voilà. Ben, l'éthanol, ce qu'il y a, c'est simplement un vecteur de parfum. C'est-à-dire que ce qu'il y a, c'est que ça nous permet donc d'avoir la conservation déjà au niveau du parfum. C'est-à-dire déjà dans le temps, le fait que de l'éthanol, vous allez avoir une conservation qui va être meilleure du parfum lui-même. Этанол помогает сохранить некоторую концентрацию парфюма в том состоянии, в котором мы его вот поместили туда, чтобы не потерять запах. Déjà, à ce niveau-là. Déjà, au niveau, c'est-à-dire que vous n'aurez pas des bactéries, vous n'aurez pas... Если там есть какие-то бактерии, какие-то дополнительные Donc, вещи, он очищает, он более парфюм делает чистым. Parce que dans l'alcool à 80 degrés, il n'y a pas de bactéries, il n'y a pas de trucs. Потому что когда вы champignons qui se- помещаете какое-то вещество в спирт на 80%, то, естественно, никакие уже бактерии, никакие дополнительные лишние элементы там не находятся. Получается, когда мы его наносим на кожу, он же, получается, на кожу все равно попадает. Et quand on le met sur la peau, est-ce qu'il reste sur la peau? Non, il s'évapore tout de suite. L'éthanol s'évapore Он tout de тут suite. же мгновенно испаряется. Он исключительно как консервант используется. Surtout avec un système de spray. Voilà. C'est-à-dire qu'on met ce solvant. Pourquoi? D'abord, c'est pour bien étaler. C'est facile aussi pour bien étaler le parfum. Прежде всего используется для того, чтобы сохранить парфюм как консервант. Он мгновенно испаряется при нанесении на кожу, он не остается. А будут ли у нас в будущем какие-то масляные парфюмы? То есть без Est-ce qu'on va спирта, без avoir éthanола? encore des parfums huileux sans éthanol? On peut le faire parce que Можно, да, сделать такие. nous le faisons puisqu'on fait des parfums pour beaucoup de pays dans le Они monde. производят самые различные парфюмы c'est- для всего мира, et для c'est- разных et c'est стран, vrai и в том числе такого рода, как вы говорите. Quand on fait des parfums pour Dubaï ou pour l'Arabie Saoudite et tout, très souvent on nous demande bien sûr des composés Например, sans когда alcool. для арабских стран делается, для Дубая, там, они прям специально просят сделать без этанола Voilà. Ce qu'il faut, масляные текстуры. par contre, bon, la question est intelligente aussi pour une bonne raison, c'est que ce qu'il faut voir, c'est que tous ces composés, enfin tous ces mélanges de composés que l'on a, c'est des composés entre parité, qui ont une structure moléculaire particulière. Et en fait, il y a des réactions chimiques qui se font à l'intérieur avec l'alcool et même entre eux. Ça je voulais. Non, les composés vont. Dès le début. Les produits entre eux, c'est un mélange. Ils ont Все наши продукты, которые мы изготавливаем, это некоторые смеси.
qui ont des structures moléculaires qui Они vont имеют réagir. молекулярную структуру, которая внутри себя также проходит некоторые реакции. Et donc, le fait de le mettre dans l'alcool, il va y avoir des réactions entre l'alcool et certains composés. И получается так, что если мы помещаем этот парфюм, эту композицию в этанол, в спирт, то некоторые из молекулярных составляющих, они вступают в реакцию со спиртовыми молекулами. Et c'est pour ça d'ailleurs que quand on fait un parfum, on laisse certaines semaines Именно поэтому, когда производится один парфюм, мы оставляем на несколько недель, pour que le produit arrive à maturation. чтобы прошла вот эта мацерация, да, выделение, и мы поняли, какой будет конечный аромат после всех этих реакций молекул. Qu'est-ce qu'on utilise l'alcool éthylique ou bien éthanol? Ah non, mais l'alcool éthylique, c'est de l'éthanol. Donc, et généralement, ça provient toujours d'une source naturelle. Parce qu'il y a tellement de... Ну, он говорит, что это одно и то же, и обычно это всегда натуральный продукт. Они берут натуральный. Très souvent, quand on demande l'alcool, quand on prend la qualité parfumerie, la plupart du temps, c'est toujours Если мы d'origine, говорим о voilà. качественной парфюмерии, то, конечно, в большинстве случаев используются только натуральные составляющие. Parce qu'effectivement, on peut avoir de l'alcool éthylique qui provient du méthanol, l'alcool de bois. Потому что иногда может быть этанол, который получается из метанола. Ouais. C'est pas pour la L'alcool de santé. bois. C'est-à-dire on prend l'alcool de bois et on le transforme. Некоторые выделяются из древесного спирта. Parce que l'alcool de bois est comment ça s'appelle, est interdit pour la consommation humaine. L'alcool de bois. А вот древесный спирт, он запрещен в принципе применению на человеке. Oui, parce Ну, que то есть, c'est dangereux. потреблению вообще. И C'est еще dangereux вопрос. parce que vous devenez aveugle et après vous mourrez, donc ça va. Ну, вы его можете применить и, собственно, после умираете. Вот и все. А вопрос такой вот. Господин Паке, он разрабатывает и только парфюмерию для биосии или, ну, все-таки, Vous élaborez seulement les parfumées pour POC? Нет. Pardon? И хотелось бы узнать, вот просто ассоциация с французским парфюмом, что это все-таки высокая цена, а у нас она как бы более доступна, но мы понимаем, что это благодаря сетевому маркетингу. А сколько стоит его парфюм, их парфюмы, ну, скажем, в розничной сети, вот как у нас вот в Литуале что-то продают, сколько этот парфюм, то есть по цене вот как-то вот. Он у нас сейчас, допустим, 1000 рублей, это понятно, что он благодаря сетевому, а вот в самой Франции, в Европе, сколько они стоят? Combien coûte votre parfum en France et en Europe? Lequel? Deux. Nous, les parfums, on les vend pas très cher. Они не продают дорого свою Enfin, парфюмерию. ils sont quand même d'un bon niveau, donc on est entre 80 et 120 euros les 50 millilitres. 80. 80 euros. Где-то 80 А, 120 евро, евро или 100 евро за... À Я думаю, 120 euros. combien de ml? 50. За 50 миллилитров. Но у нас, получается, 100 миллилитров стоит намного меньше здесь. Вот из-за этого мы хотим. Chez nous, c'est moins cher. У некоторых, да, почему французский стоит так? И La question est pourquoi le parfum français coûte pas très cher? Они берут Шанель, допустим, Ici, за 100 chez nous, евро. ici, За 100 chez nous. евро. Il y a ça- non, à vrai dire, nous, quand on parle en parfumerie, on ne parle pas nous, on parle en kilos et en produits purs. D'accord? Voilà. Когда мы говорим о парфюмерии, мы сейчас не говорим о килограммах, об измерениях, да? Мы говорим только о чистом, конечном, дорогом, хорошем Voilà, продукте. parce qu'il y a tout le côté marketing et le côté marque. Все, qui fait что касается развития определенной марки, маркетинговой стратегии, это все отдельно. qui fait bien sûr que le produit il explose parce qu'il y a le nom très connu. Оно только дает определенному парфюму выстрелить на рынке, потому что есть определенное имя, которое его продвигает. Ouais. Parce que ce qui coûte cher, surtout, c'est la publicité. А все, что весь парфюм, который стоит очень дорого, это чаще всего маркетинговые ходы. Это марка, это имя, это реклама. Alors c'est vrai qu'on a il y a quand même des parfums qui sont de très haute qualité. Ну, C'est-à-dire есть, конечно же, продукты, которые очень высокого качества. dans le sens où vous utilisez des matières premières qui sont nobles et qui sont très chères.
И это прежде всего касается сырья. Если мы при разработке используем очень дорогое, очень качественное сырье, конечно, и конечная цена будет очень высокая. Et en fait, c'est comme la cuisine. Si vous prenez de belles matières premières et que Но vous это sa- так же, как на кухне, если вы используете дорогие составляющие в своем рецепте. et que vous savez bien travailler, bien sûr, Если вы, конечно, хорошо умеете готовить, vous sentez la différence à la fin. вы, Voilà. естественно, чувствуете в итоге разницу между двумя приготовленными блюдами. Alors, pour en revenir à votre Chanel, si on peut parler Чтобы du Chanel, вернуться к Шанелю, о котором вы ставите вопрос, vous avez par exemple l'Absolu Rose qui vaut 15 000 € le kilo. например, есть Абсолют Розы, который стоит 15 евро килограмм. Vous avez la Bleu Jasmin qui est exactement au même prix. Жасмин, Абсолют Жасмина примерно по той же цене. Vous avez un peu de beurre d'iris à 72 000 € le kilo. Немного там масла ириса, которого вы уже слышали, дорого очень стоит, да? Donc à la fin, vous avez quand même un produit qui est déjà un peu cher au départ. И в конце, несмотря на первые начальные достаточно дешевые составляющие, у вас есть продукт, который уже не может стоить дешево, потому что там есть очень дорогие составляющие. Mais je vous rassure, c'est pas toujours le cas. Et c'est- Но я вас уверяю, что это не всегда так Parce бывает. qu'il y a beaucoup de parfums, même de grandes marques, Есть огромное количество парфюмов известных больших крупных марок, qui font honte à la profession. которые заставляют стыдиться этой профессии Parce просто. que entre le prix, parce que bon, nous on les regarde, hein, on les refait, il Потому n'y a что, aucun problème. естественно, они все это изучают, они тоже с этим знакомы совсем. Mais quand on voit le prix de revient et ce qu'ils ont mis à l'intérieur d'un И parfum, когда они видят, какая цена была при разработке, они же знают все это сырье, да, и какую цену выставляют за конечный продукт, et nous, voilà, ça nous fait peur, même des grandes они marques. просто в ужасе от этого иногда. Parce que ce qu'il faut voir, c'est que parmi toutes les grandes marques que vous connaissez tous, Нужно понимать, что среди всех марок, крупных, известных, которые вы используете, très peu de marques font vraiment leur parfum. очень малое количество марок делают именно свой собственный парфюм. Il y en a peut-être 1 sur 10 qui fait ses parfums. 1 sur 10. 1 sur 10. 1 на 10 создает свой собственный парфюм. Donc tous les parfums, ils achètent à des grandes sociétés. Они обычно выкупают все эти композиции у каких-то больших компаний. Alors je ne sais pas si vous connaissez des noms, mais par exemple le numéro 1 mondial, c'est Givaudan. Givaudan. Givaudan, c'est un truc suisse, c'est une société suisse. Есть некая швейцарская компания, которая называется Givaudan, Après, vous avez Firmenich. qui produit des compositions. Alors je vais vous donner les noms. Givaudan, Firmenich, IFF, Tagazaco. Après, vous avez des Français, Mann, Robertet. Vous avez déjà ces 7-8 sociétés. Есть некоторое количество, там 6 или 7 компаний. Вот он сейчас перечислил названия, к сожалению, вот мне лично они неизвестны, Qui parfument et qui aromatisent 95% de la planète. которые делают парфюмерию, ароматизируют около 90% всей парфюмерии на планете. En fait, c'est eux qui préparent pour tout И le это monde. те компании, которые готовят основные композиции для парфюмов. Après, nous sommes des petits parfumeurs de А niche. поскольку они являются достаточно маленькими, скромными, нишевыми парфюмерами, Des artisans. ремесленниками в своем роде, Voilà. Mais c'est comme ça, quoi. вот поэтому так и получается такая цена. А, Хотелось бы задать вопрос, который исходит из ответа, который вы сейчас нам дали на предыдущий. Какой же нише можно отнести тогда наш парфюм? Вот четко, потому что очень такие часто встречающиеся вопросы, и как бы на сайте написано, но все-таки хотелось бы еще уточнить, чтобы люди знали, что говорить своим клиентам. À quel niveau on peut rapporter les parfums, lui aussi? Niche, sélective, c'est quoi? Oui, vous pouvez parler en niche, vous pouvez parler en sélectif. Parce Можно назвать это нишевой парфюмерией, селективной парфюмерией. tout à fait, parce que c'est vraiment cette qualité-là. Et non- Абсолютно, потому что это действительно высокое качество, за которое он отвечает. Et donc, les parfums que nous faisons pour d'autres sociétés, И парфюмы, которые они создают для других компаний, ce sont tous des parfums de niche qui это все нишевая sont парфюмерия. vendus dans le monde entier, Они продаются во всем мире, mais ça rentre vraiment dans les parfums de niche, dans les parfums но они comme vous практически avez все dit. входят в нишевую линейку парфюмов.
C'est-à-dire que parce que nous aimons travailler dans ce Потому secteur-là. что et мы voilà. любим работать с этим сектором, с нишевым, создавать все хорошие, дорогие, Et que nous- недорогие, мы сейчас et не que- говорим о дорогих, качественные парфюмы. Et que nous, la qualité passe avant tout le reste. И, конечно, прежде всего в работе для них важно качество. Voilà, on n'a pas pour but de manger le monde. То mais есть не для simplement- того, чтобы захватить мир со своим парфюмом, но прежде всего выпустить качественный продукт mais de faire plaisir à nos clients. и доставить удовольствие клиентам. Voilà. Madame. Подскажите, пожалуйста, вот вы говорили, что мы используем натуральный спирт. Вот что-то все он подразумевает именно натуральный спирт. Qu'est-ce que c'est que l'alcool naturel? L'alcool naturel, eh c'est de l'alcool qui provient de la distillation, par exemple, de vin. Par А exemple, натуральный спирт, например, мы можем получить из вина, c'est-à-dire qu'il y a beaucoup de surplus de vin de mauvaise qualité. потому même что en есть France et огромные tout. переизбытки, например, вина не очень хорошего Et качества. donc, ils distillent simplement pour récupérer l'alcool. И c'est tout. просто они его используют для того, чтобы оттуда экстрагировать спирт и использовать в своих композициях. Mais en fait, même si la composition, elle est très, très, très assez pure, même très pure, Даже если Bon. очень чистая композиция, mais il y a quand même une certaine qualité, on le ressent par rapport à un alcool qui va être fait, par exemple, à partir de l'alcool de bois. Il y a quand même quelque chose. On s'en rend compte. можно всегда различить, если использовался некачественный вот спирт в составе, да, и чистый натуральный, всегда это чувствуется вот это в аромате. Спасибо огромное за лекцию. Меня зовут Полина. Мне очень интересно, используются ли в ароматах животные жиры? Говорили о растительных жирах, о животных жирах. Les graisses animales dans vos arômes. Dans les arômes, Les graisses d'animaux. les graisses d'animaux. Dans les arômes. Non, Спасибо. Нет, не используют Non, они. non. Dans les arômes que nous faisons, nous ne mettons pas de graisse animale. Non. Généralement, on met vraiment très très peu de... Nous, on essaye, chaque fois que nous faisons des produits, essayer de faire le plus naturel possible. Когда они все время создают свои ароматы, стараются использовать самые натуральные составляющие. Généralement, on met pas tous les solvants que tous les gens mettent. Все то, что другие могут помещать в свои композиции, они не бездумно берут все те же самые составляющие. C'est pour ça que nos produits sont toujours assez concentrés, très concentrés. Поэтому у них получаются достаточно концентрированные продукты. Voilà. C'est pas la peine de rajouter des produits qu'on И ne veut pas. нет необходимости добавлять какие-то другие составляющие животного происхождения. Il vaut mieux avoir un produit concentré et cher qu'on met un petit peu que de mettre... Лучше всего брать продукт, в который вы добавили небольшое количество какого-то качественного концентрата, Voilà, plutôt que de mettre un produit qu'on va couper avec du solvant qui va être pas cher, mais il faut en mettre beaucoup plus. вместо того, чтобы добавить какой-то продукт, который вы добавляете еще растворитель, и потом на выходе получаете непонятно что. Voilà. Si on peut ne pas mettre ces produits-là, c'est mieux. Если мы можем не добавлять в композиции эти составляющие, то это, естественно, лучше. Спасибо большое. В последнем аромате амбра присутствует. Она синтетического происхождения. L'ambre qui entre dans fragrance, c'est synthétique? Non. Ambre. Ambre? Non, non, c'est pas de l'ambre synthétique. Là, on a marqué ambre parce que c'est une, comment vous dire, c'est un accord qui reprend l'odeur de l'ambre. Это некий Alors, juste- композиция из натуральных веществ, которая по своему аромату напоминает амбру. alors, То есть это имитация alors, амбры. il faut que j'explique ce que c'est que, parce que ça c'est très important, la notion d'accord. Немножко расскажешь нам, что такое аккорд вообще. L'accord, c'est quoi? C'est une association de produits, Это сочетание некоторых продуктов, voilà, qui vont sentir bien sûr des choses complètement différentes. Et quand, которые, естественно, могут иметь совершенно разные ароматы. et quand on les met ensemble, И когда мы их все et собираем bien вместе, sûr avec un dosage bien précis, с определенной дозировкой on каждого, va arriver à une odeur qui va être particulière. мы получаем определенный аромат, который имеет очень специфический запах. Alors, bien Аромат. sûr, dit comme ça, c'est pas très clair, mais je vais vous Ну, expliquer. как вот сейчас он объяснил, это, конечно, не очень может быть понятно. Par exemple, si on veut faire
un parfum avec odeur de fraise, Например, мы хотим сделать какой-то аромат с запахом клубники. comme je fais faire à mes étudiants quand ils montent chez moi. Он обычно так объясняет на лекциях своим студентам, когда они начинают задавать много вопросов. On peut faire une fraise simple avec 5 produits, 5 matières premières. Можно просто сделать аромат клубники, используя 5 составляющих. Alors vous prenez 5 matières premières, Берете 5 частей сырья, il n'y a aucune matière première qui sent la fraise, aucune. ни один из них не пахнет клубникой. Mais le fait de les associer et de les doser, Но, беря их в определенных пропорциях, в определенных концентрациях, vous allez arriver à un produit qui va sentir la вы fraise. получаете продукт, который будет иметь аромат клубники. Donc on appelle ça en parfumerie un accord, c'est-à-dire И вот это мы называем аккордом. on a réussi à recréer une senteur. Мы А парфюм получаем, как бы продукт. воссоздаем некий запах из-за других компонентов. Oui, parce qu'il y a quelque chose qu'il faut aussi bien comprendre en parfumerie. В парфюмерии надо понимать, есть одна тонкость. Ceux qui sont venus chez moi en Corse, ils ont vu Те, кто были на Корсике, они это видели все Ils ont vu прекрасно ce que своими c'était. глазами. qu'un orgue à parfum, c'est-à-dire que autour de ma balance, on a à peu près 3500 matières premières. Обычно, когда он работает, около его весов находится около 300 различных исходных Pour faire les материалов. parfums. D'accord. Et ce qu'il faut voir, c'est que si je vous fais sentir ces matières premières, И если вы понюхаете каждый из этих ароматов, vous allez en trouver peut-être allez, 20% qui vont sentir bon. 20% из вас решит, что они пахнут хорошо. 70% vont dire oui, ça sent, mais vous n'allez pas pouvoir définir si c'est bon ou pas 70% bon. скажут, ну да, как-то пахнет, что-то там такое. Et puis quelques-uns sentent très mauvais. А некоторые скажут, что за гадость. Et en fait, il ne s'agit pas simplement de prendre les produits qui vous semblent bons et de les mettre ensemble pour И arriver à faire quelque работа chose. парфюмера не в том, чтобы взять продукты, которые вам кажутся хорошо ароматно пахнущими. Et après, voilà, c'est ça le travail. C'est parce que si vous prenez ces senteurs que vous les mélangez, vous allez à la catastrophe. Если вы берете просто так некоторые ароматы с полки и их начинаете составлять некоторые композиции, вы можете получить совершенно катастрофические сочетания. En fait, la magie, c'est de mettre ensemble des composés qui semblent ne pas être exceptionnels, Их магическая работа состоит волшебная в том, чтобы взять компоненты, которые отдельно вообще могут пахнуть отвратительно, может быть. et pour arriver à quelque chose de А в итоге вы получаете magnifique et de что-то волшебное. Vous comprenez, voilà. C'est un peu la magie Это немножко волшебство et такое. beaucoup d'expérience et de travail. И surtout. огромное количество работы и опыта. Скажите, пожалуйста, вы создаете ароматы, а среди ароматов есть любимые, и в частности ароматы компании BSC? Какой из них вы предпочитаете больше Quel всего? parfum vous préférez vous-même entre toutes vos créations? C'est difficile. Et un BSC? C'est très difficile. ça. Очень сложно C'est сказать. difficile. Moi, j'aime bien le bois de oud, j'aime bien. Мне нравится bois de oud, J'aime например. bien. Non, j'ai quelques-uns que j'aime bien. Mais vous savez, le parfum aussi, ça dépend de l'humeur et ça dépend de la période de l'année. На самом деле парфюм любой, его аромат, как вы его воспринимаете, зависит не только от того, нравится ли вам данная композиция, но и то, какое сейчас у вас настроение, какое сейчас время года, какая погода за окном. Si? Si? Ah, le dernier. Ага, да. Здравствуйте. Est-ce que vous avez assuré votre nez? Ah, non. On est intéressé pour que vous non. ayez l'assurance de votre nez. non. Non, mais je suis. Qui sent le produit final? Ah, mais non, on sent tous là. Parce que même Françoise aussi, elle fait des parfums aussi. Они сами вот втроем Françoise прекрасно fait des все parfums определили. et Jean-Michel est en apprentissage. Добрый день. Можно задать вопрос вам? В каталоге BSC прекрасно присутствует детская линия.
А планируете ли вы что-то для наших бэби изобрести? Может быть, какая-то легкая парфюмерная вода, ведь они цветы жизни и должны легко и нежно пахнуть. Может быть, к Новому году, а может, к Дню защиты детей сюрприз. Я знаю, что это очень дорого, французская вот вода, которая в французских каталогах присутствовала. Ну, дороже, чем в российской, но тем не менее, интересно. Dans notre catalogue, il y a la ligne pour bébés, pour les enfants. Oui. Peut-être vous planifiez de faire quelques parfums pour les enfants spécifiques. Enfin, j'en ai déjà fait. Pour, А у него уже, в принципе, в его, так сказать, готовой работе есть такие парфюмы, но для других марок. Alors, on est en train de voir avec Oksana pour développer le plus Сейчас они possible. как раз с Оксаной обсуждают, в принципе, дальнейшее развитие сотрудничества, и как бы этот пункт тоже присутствует. Nous sommes en train de développer. Nous sommes en train de développer avec Oksana beaucoup de parfums pour des nouvelles gammes, pour des shampoings, pour des voilà. Сейчас разработка идет новых ароматов, которые будут включаться в различные гаммы косметики. Ouais. Здравствуйте. У меня такой вопрос, часто встречающийся. В основном все наши ароматы идут 94, 95, 96% натуральные. И часто спрашивают такой вопрос, а что остальные вот эти вот 3, 4? И второй вопрос, как долго все-таки должны держаться натуральные ароматы на теле? Première question, dans le pourcent de naturalité, naturel, on met 95, 97. Et qu'est-ce que c'est dans le reste? C'est Le 3, reste, 2%. très souvent, c'est un peu dans les notes de fond. Parce que comme je Остаток, вот это маленькое количество процентов, чаще всего находится в ноте шлейфа. Parce que comme on vous disait tout à l'heure, on n'a plus le droit d'utiliser toutes les matières premières d'origine végétale, animale. Поскольку мы сейчас не имеем права использовать никакое сырье животного происхождения, Et donc, si vous voulez, ils refont les mêmes produits, les mêmes molécules, même améliorées un petit peu d'ailleurs. поэтому, чтобы все же внести вот эти ноты в ароматы, создаются синтетические продукты с подобными ароматами, с более даже лучшим составом молекулярным. Voilà, ce sont des produits donc, qui sont vraiment très près de la nature, qui ont été même améliorés dans le sens où, bon, je ne vais pas rentrer dans les détails, mais par exemple, ils ont enlevé certaines fonctions chimiques comme les doubles liaisons, qui donnent des produits qui vont être plus résistants à l'oxydation. C'est des produits qui vont être Это meilleurs. некоторые синтетические композиции, которые используются без содержания, практически без содержания химических составляющих. То есть химическая составляющая используется только для удержания вот этой вот молекулы, да? Mais ce qui est intéressant, c'est d'avoir ces notes de fond, ces notes poudrées, parce qu'il faut quand même faire des parfums avec И ces обычно notes-là. вот эта маленькая частичка, маленький процентик, она добавляет некоторые глубинные ноты в аромат. Alors on peut faire toujours 100%, mais Можно, конечно, сделать на 100% натуральный аромат. Mais des fois, il faut quand même un peu savoir prendre des produits qui sont bien sûr les plus neutres possibles et les moins agressifs. Но нужно все равно понимать, что в продукте должны использоваться наиболее нейтральные какие-то составляющие и наименее агрессивные по отношению к человеческому здоровью, коже. Mais ça va nous permettre d'amener notre créativité vraiment dans l'endroit où on a envie d'aller quand même. On va aller vraiment dans des zones olfactives qu'on a envie d'y aller quand même. Donc on utilise quand même ces produits, même s'il y en a très peu. Даже если там самое маленькое количество составляющих, мы все равно их используем, чтобы сделать более нейтральный запах. Он не бывает таким, даже не ярким, а, наверное, мощным, вот падающим. Oui, parce que je peux vous assurer que tous les produits, les parfums que vous trouvez ailleurs, ils sont largement plus de 50 ou 60% synthétiques. Потому что я вас уверяю, что те продукты, которые вы используете в других марках, они на 50, 60, а то и 70% синтетические. Y compris les très grandes marques. Quoi? Y compris les très grandes marques. Включая в том числе очень известные крупные марки. Et deuxième question était combien de temps peut-être garder l'arôme de parfum naturel sur la peau? Ça dépend du produit qui est à l'intérieur. Parce que suivant le produit... По поводу того, что сколько времени держится натуральный парфюм, это зависит от того, что находится внутри композиции.
Parce que ce que j'ai montré tout à l'heure, c'est que plus les produits sont vers, sont vers la note de fond, et puis ce sont des produits qui vont être résistants dans le temps et qu'on va sentir longtemps. Те продукты, которые более концентрированные, более сами по себе эти составляющие более стойкие, они будут, соответственно, дольше играть. Если парфюм совсем легкий, весь целиком, то, естественно, он меньше длится. C'est sûr qu'un santal ou un patchouli, il va durer beaucoup plus longtemps qu'un citron. Понятно, что, например, если в составе парфюма есть пачули и сандал, то это будет, конечно, играть гораздо дольше, удерживать всю композицию. C'est pour ça qu'il faut qu'on mette vraiment les différents produits dans les voilà, pour Именно du temps. поэтому различные составляющие ароматов размещаются в разных нотах. Parce que sinon, on fait une autre toilette, on fait une autre Cologne. Если же мы все будем в одну кучу помещать, то это просто будет обычный одеколон или легкая туалетная вода. Parce que l'autre Cologne, vous avez que des citrés et au bout d'un quart d'heure, Потому что il y a plus обычно в rien. одеколонах чаще всего это только цитрусовые Et ноты. au bout d'un quart d'heure, vous avez plus rien. И в конце, когда у вас должна открываться нота шлейфа, там уже ничего нет. Здравствуйте, месье. Я хотела вас спросить, а как правильно наносить ароматы? Куда? На какие точки? Вот, Quels sont les скажите, points où пожалуйста. il faut appliquer les parfums? Ah, les points où il faut appliquer les parfums. Ça, je préfère demander à ma femme, là. Он предпочитает, чтобы его супруга рассказала. Non, mais c'est vrai que ça dépend des personnes. Il y a des personnes. Alors vraiment, ça dépend de vous. Et des Прежде femmes. всего, это зависит именно от вас. Personnellement, moi j'en mets derrière les oreilles. Например, et она j'en mets- наносит все время за область за ушками. Après, on peut en mettre sur les poignets parce que on aime bien faire comme ça quand on На travaille. запястье, потому что вы часто либо делаете вот так, либо сидите как-то, то есть ваш аромат тоже рядом с Voilà. вами. Après, vous pouvez vous parfumer les coudes. Вы можете парфюмировать на область на сгибе локтей. En fait, à peu près où vous voulez, mais c'est vrai que les points principaux, c'est derrière les Dans le Вообще cou, вы можете наносить аромат куда вам больше нравится, но самые основные, конечно, места это вот область шеи и от уха. Et bien sûr, si les gens ne supportent pas d'avoir sur la peau, sur les vêtements, c'est И, естественно, если человек в принципе имеет некую непереносимость к ароматам, которые наносятся на кожу, да, вот, но не нравится ему ощущение, что у него на коже что-то есть, можете наносить на одежду. Mais enfin, dans le cou et derrière les cheveux, c'est bien parce que quand on vous embrasse, Но это прекрасно, когда вы наносите на шею или на волосы, потому что когда вас обнимают, то сразу можно почувствовать ваш аромат. parce que le parfum, c'est quand même un élément de séduction, mesdames. Парфюм все-таки это некий элемент соблазнения. Спасибо. Merci bien. Merci bien. Merci bien.